Может, книжку почитаешь, пока я усну, а потом уже и ты. А? Чего не так-то? Ну, что ты опять будешь храпеть, я не усну опять. Кто я? Коль, принцессы не храпят. Принцессы не храпят. Как она это делает? Чем она это делает? Коль, ты чё, храпишь, что ли? Кто, я? Ну, не я же.